Проблема в том, что я народный депутат, меня не пропускают. Я хочу пройти. Вы не имеете права прискажать моей деятельности. Я хочу пройти сюда, на второй этаж, посмотреть, что здесь происходит. Меня это не интересует. Я имею право проходить, куда я хочу и когда я хочу. Если вы следователь, вы должны об этом знать. Пропустите Здесь меня. Пропустите проводится. меня. Вы не имеете права этого, вы этого делать. делать. Какие следствия, вы, вы, вы не имеете права меня не пропускать. Это мой помощник. Я да, имею да, право вы, пройти вы, куда я хочу. Куда угодно. Я хочу Проходите сюда вы, пройти. Телевизор. У меня есть такая цель. Значит, Мне значит, кажется. Я я еще не раз. Раз. Давайте выключите. подеремся. Потом вы, как мальчики, пойдете давать какие-то письменные заявления, что я вас избил 12 человек. Спокойно. Выходи, если будут держать, фиксируем. О! Стоп, стоп, снимай, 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 все снимай. снимать, конечно, как депутаты, депутаты! Депутат! Тихо, ох, тихо, Никакого. тихо, тихо, вы... тихо. Почему вы... депутата не пускать? Куда? Следователь, что ты делаешь? Куда ты пацанов по танке кидаешь? Да подождите, ну что вы фиксируете? Я, Это... я снимаю, обращаю. снимаю, пусть Уважаемый, ну зачем вы людей бьете? Вы? А кто бьет? Он пытается пройти, его не пускает. Человек просто Это проходит. А зачем вы людей бьете? Человек проходит, и ему не, не дает пройти. Снимает, кто снимает? Депутату не дает пройти. Он избивает людей. Ну, Какого не дают пройти? Это хулиганство. Он, он людей пускает. избивает. Он избивает людей. Посмотрите. Зачем вы бьете человека, уважаемый?